Привет, друзья! Подписывайтесь на наш телеграм-канал, ссылка в описании, становитесь спонсорами на ютубе кнопкой, ссылка под видео. Основатель Cardano Чарльз Хоскинсон описал в Твиттере, как сообщество NFT на Reddit не самым искусным образом высмеивает Хоскинсона и Cardano в сабреддите R Cryptocurrency. Лучшая составляющая медвежьего рынка заключается в том, что синдром Чарльза Психоза эволюционирует в свою окончательную форму. Глядя на комментарии R Cryptocurrency, я думаю, что создал союз Цельсия, Луны и Каспера. Не могли бы вы, ребята, хотя бы сделать мемы получше? Крипто-ютубер Бен Армстронг под псевдонимом BitBoy, не раз оскандалившийся с поддержкой сомнительных токенов и несостоявшимися судебными исками, посетовал на похожий опыт. Синдром расстройства BitBoy обрел свою окончательную форму на R Cryptocurrency. Много лет назад, написал Армстронг, добавив, что его приглашали принять участие в сессии «Спроси меня о чем угодно» на Reddit с самыми недобрыми целями. После этого Хоскинсон написал, что как только его миссия будет выполнена, он выйдет из токсичной индустрии. Это широко распространено в отрасли и действительно имеет коммерческое значение. Из-за фанатизма люди попадают в цикл игнорирования сотрудничества и своих личных интересов и вместо этого сосредотачиваются на выборе сторон. Он вспомнил время, когда команда Ethereum обесценивала все исследования Cardano из-за того, что Хоскинсон покинул проект в 2014 году из-за разногласий с соучредителем Виталиком Бутериным. Правда, с той поры градус антагонизма существенно снизился, и они с Виталиком Бутериным даже смогли общаться, в том числе по техническим вопросам. Напомним, также в пятницу в Твиттере Ник Бугалис, технический директор Ripple и автор предложения о поправке к XLS20, сообщил, что покидает компанию после фантастического 10-летнего путешествия. Мое 10-летнее путешествие в Ripple было фантастическим, хотя и утомительным и всепоглощающим, написал Бугалис. Мне нужно работать над проектом, который я люблю, для достижения цели, в которую я верю. Но это путешествие подойдет к концу через несколько недель. Бугалис, подчеркнув сложность решения, заявил, что оно отвечает его интересам. Инженер считает, что XRP Ledger продолжит работать без него, поскольку он останется под присмотром талантливой и преданной команды. Кроме того, инженер сообщил, что не будет присоединяться ни к какому другому проекту или компании, связанной с криптовалютой. Ответ членов команды XRPL и сообщества XRP. Неудивительно, что объявление Бугалиса вызвало шквал эмоциональных откликов со стороны членов команды XRPL и сообщества XRP в целом. Ведущий разработчик XRPL Витце Винд пожелал Бугалису всего наилучшего в его будущих приключениях, приписав большую часть своего роста в команде XRPL обучению Бугалиса. Тем временем вице-президент по стратегии и операциям Ripple Эми Ишикава назвал инженера основой сообщества XRPL. Она также выразила благодарность за возможность работать с ним. Стоит отметить, что за прошедшие годы Бугалис внес несколько вкладов в XRPL и является автором предложения о поправке к XLS20, которая призвана возвестить NFT в XRPL. Ранее утверждалось, что XRP стал третьим по величине торгуемым криптоактивом в Японии после биткоина и эфира. Топ-3 биржи страны GMO, Bitflyer и Bitbank также показывают, что XRP является одним из самых продаваемых активов за последние 30 дней. Объемы торгов в трех биржах показывают необычно высокие цифры за последний месяц. На GMO было продано XRP на сумму $760 миллионов, на Bitflyer XRP торгуется на сумму более $100 миллионов, на Bitbank XRP является самым продаваемым активом из всех, объем торгов составил $490 миллионов в XRP. Кроме того, на GMO на актив приходится 28% торгов, что даже больше, чем на Ethereum, а в Bitbank на его долю приходится колоссальные 60%, что больше, чем у биткоина и эфира. Такие большие объемы торгов, вероятно, связаны с тем, что судебная тяжба между Ripple и SEC подходит к концу. Аналитики считают, что дело обернется в пользу Ripple, и инвесторы готовятся к возможному скачку цен. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также обязательно пишите свой комментарий под видео.